Меня зовут Сергей Листопад, родился и вырос в Киеве. Был активным участником Майдана, разрабатываю интернет-сайты и в настоящее время волонтер в зоне АТО, помогаю украинским военным и мирным жителям, которые пострадали от войны. Это была ночь на 11 декабря, когда я открыл Facebook и увидел, что Начался разгон. Вот просто сейчас uh, тысячи милиционеров избивают протестующих, uh, ломают баррикады, да, и, ну происходит непонятно что. Я тогда принял одно из самых сложных решений в моей жизни. Uh, я оделся и приехал ночью сюда. Потому что ну, я не мог поступить иначе. И уже здесь я встретил кучу своих знакомых. У кого-то маленькие дети были, реально, там, годы два месяца вот у товарища моего ребенка было, да, он оставил, и беременная жена. И он оставил, и приехал. Я встретил здесь своего друга телеведущего, который очень публичный персонаж, и, ну, он рисковал своей карьерой, репутацией, всем рисковал. Мы были в первых рядах, там, на баррикаде. На последней устоявшей баррикаде. И мы пробыли здесь до того момента, пока не открыли метро с утра, и люди со всего города не начали съезжаться. Вот это было ну, психологически самое сложное.